Доктор Ким занимается исследованием воды, ну, все мы это уже знаем, да, 33 года, и целью является улучшение здоровья всего человечества. Он получил широкое признание и государственные награды за вклад в развитие Кореи и здоровье нации. Доктор Ким получил 8 золотых медалей на международных конкурсах в Германии, Швейцарии и других странах, ну, где эти конкурсы были. Доктор Ким был выбран в списке 33 почетных граждан Кореи наряду с президентом Ли Мёнбаком. Доктор Ким защитил работу в первом по Корее Сеульском университете и сдал свой научный труд. Доктор Ким не просто производитель, им движет желание принести пользу всем людям. Также благодаря научным исследованиям он признан в медицинских и научных кругах. Приветствуем президент завода KYK Seoul Ltd. доктор Ян Ки Ким. 안녕하세요. 다시 한번. Здравствуйте. Я приехал для того, чтобы поддержать вас здесь, в городе Уфе, в России, и также продолжить свое дело, 33-летнее, как вы слышали, по исследованию воды. 네. 생명이 물에서부터 시작한 것처럼 건강도 물에서 시작함을 알라. 이걸 말씀드리고 싶습니다. Я хотела поделиться с вами очень важной мыслью. Так же, как жизнь наша начинается с воды, нам нужно обязательно знать, что и здоровье наше тоже начинается с воды. 이 식물이 처음 태어나는 것과 이 아이가 탄생하는 것은 물에서 시작하는 겁니다. И так же, как росток начинает свою жизнь, свой рост с воды, так же и ребенок человеческий тоже начинает жизнь с воды. 물은 생명의 원천이고 그 생명의 종이 후대에 이어지게 하는 터전이자 불로불사의 영약입니다. И воду можно назвать самым необходимым элементом. Это основа нашей жизни, основа нашего здоровья, нашей молодости и нашего долголетия. 모든 생명은 물을 떠나서 존재할 수가 없습니다. И никакая жизнь в принципе невозможна без воды, правда? 사람 몸에는 물이 70%로 차져 있죠. 이렇게. И тело человека на 70% состоит из воды. 물이 2%가 부족하면 갈증을 느끼고요. При нехватке 2% человек испытывает жажду. 5%가 부족하면 혼수 상태에 빠지고 Когда недостаточно 5% воды, человек впадает в кому. 12%가 부족하면 사망합니다. И недостаток 12% вызывает смерть. 물이라고 하는 것은 질병도 만들 수가 있고 건강도 능히 만들 수 있는 것입니다. И вода может одновременно приносить и жизнь, и здоровье, и также болезнь. 세계보건기구에서는 질병의 80%는 물과 관련이 있다고 발표를 했습니다. И Всемирная организация здравоохранения также выяснила, что 80% всех болезней связаны таким или иным образом с водой. 유전자가 물을 지배하는 것이 아니라 물이 유전자를 지배한다고 하야시 박사는 말했습니다. И также доктор Хаяши, японец, сделал такое утверждение, что не жизнь владеет водой, но вода владеет жизнью. 인체에서 그 물의 함량과 수명과의 관계를 한번 살펴보겠습니다. Давайте посмотрим на то, как зависит здоровье человека от содержания воды в организме. 맨 처음에 생명이 탄생하는 그 수정란은 99%가 물입니다. В самом начале, когда человек еще находится в состоянии эмбриона, 99% воды содержится в его организме. 유아는 90%가 물입니다. Дальше у новорожденного ребенка это 90%. 소아는 80%가 물입니다. У детей дошкольного возраста 80%. 성인은 70%가 물입니다. 70% у взрослого человека. 노인은 60%가 물로 되어 있습니다. И 60% воды
для пожилых людей. 60% 이하로 내려가면은 사망합니다. И как только содержание становится меньше 60%, человек уже умирает. 내 몸에서 물이 줄어든과 같이 죽음이 가까이 오는 것입니다. То есть вместе с тем, как содержание воды в организме уменьшается, сокращается, также человеческая жизнь подходит к концу. 여러분들 몸에는 지방이나 당분을 많이 채운 것이 아니라 물을 많이 채우고 있어야 됩니다. Поэтому в нашем теле необходимо поддерживать не больше белки или жиры, но больше содержание воды. Это важнее для нашего здоровья. 한국에는 그 물을 많이 마시면 복을 받는다는 말이 있습니다. В Корее есть такая пословица: чем больше ты пьешь, тем более ты счастлив. 하루에 2.5리터 이상 물 마시는 분 손 한번 들어보시겠습니까? Поднимите, пожалуйста, руку те, кто сегодня уже выпил стакан воды. 복 받으시겠습니다. 예. Ну, все вы счастливы сегодня. 제가 여기서 물 연구를 하게 된 그 특별한 계기와 철학에 대해서 간단히 소개하고자 합니다. Это была общая информация, а сейчас я хотел бы коротко рассказать о том, почему я начал свои исследования, и о том, какая философия есть в моей жизни. 제가 태어났을 때는 가장 못 사는 시기였습니다. Время, когда я родился, было временем самым тяжелым экономически. 이 지구상에서 가장 가난하게 살았던 나라가 코리아입니다. И страна, которая в то время была самой бедной, это была как раз Корея, где я родился. 제가 성장했을 때는 먹을 것이 없어서 보리밥도 먹지를 못했습니다. То есть даже какую-то элементарную кашу я не мог поесть, потому что ничего не было в нашей стране. 그때 사람들이 가장 고통받고 서러웠던 것은 배고 고파서 굶어 죽어가는 그런 모습들이었습니다. И самые основные проблемы, которые были у людей, были связаны, конечно же, с голодом. 지금 러시아에서 배고파서 굶어 죽은 사람 있습니까? Скажите, в России сейчас есть люди, которые страдают от голода? 없습니까? 있으면 그리지 않죠. 네. 근데 지금은 이제 너무 많이 먹어서 병이 생깁니다. Но сейчас уже наши проблемы, наши беды со здоровьем связаны как раз с тем, что мы хорошо питаемся. 네, 여러 가지 고통이 많이 있지만 먹지 못해서 굶어 죽어갈 때 그 심정은 그거보다 더 큰 고통과 서러움이 없는 것입니다. Но в то же время все еще не остается проблем, которые могли бы показаться более серьезными, чем проблема голода, когда тебе нечего есть. 그래서 저는 어렸을 때 내가 어른이 되면 이 인간에게 가장 큰 고통과 서러움인 이 배고픈 서러움을 해결해 주는 사람이 되자라는 꿈을 안고 성장했습니다. Поэтому, когда я был маленьким, в этом бедном детстве, я мечтал о том, что вырасту и смогу преодолеть эту проблему для всего человечества, которое страдает от голода. 제가 사회에 나왔을 때는 산업사회가 되고 나서 나왔는데 그때는 배고픈 시절이 지나가고 없었습니다. И в то время, когда я уже вырос, стал взрослым, проблема голода в нашей стране отступила. 한국의 경제 발전을 일으킨 것은 박정희 대통령의 잘 살아보세요 생활운동과 산업사회였습니다. И во времена президента Пака в Корее наступил мощный экономический прорыв, экономический рост, и вот эта проблема голода, наконец, была побеждена. 그런데 새로운 사실이 하나 등장했습니다. Но появилась новая проблема. 당뇨, 고혈압, 암, 혈관질환 이런 병들이 많이 생겼습니다. Диабет, гипертония и рак – это были новые проблемы, новые болезни, которые возникли в то время. 옛날에는 못 먹어서 병이 났고 그 병이 나더라도 병원을 못 가서 사람이 죽었습니다. То есть в самом начале люди страдали от голода, из-за этого они начинали болеть, и не имея возможности получить лечение, часто могли умереть. 잘 먹고 살고 편리한 생활을 누리면서 병원 치료를 마음대로 가서 받는데도 불구하고 왜 병을 못 고치는지에 대해서 저는 의문점을 가지게 됐습니다. Но по мере того, как люди улучшали свое благосостояние, они начинали хорошо питаться, но также существовали болезни, которые даже при существующих способах лечения победить не представлялось возможным. И я задал себе вопрос, почему? 그래서 저는
이 만성난치병은 왜 생기는 것이며 왜 고치기 어려운 것인가라는 두 가지 의문을 들고 자연하게 입문했습니다. То есть два вопроса возникло у меня. Во-первых, почему возникают такие неизлечимые болезни? И во-вторых, как можно облегчить, поспособствовать их лечению? 이거는 그 서양 의학의 의성은 히포크라테스라고 하고 동양 의학의 의성은 그 허준 의원이라고 합니다. Хотел бы также рассказать, вот в западной медицине для нас авторитетом в медицинской области является Гиппократ, правда? В восточной медицине тоже есть свое светило, это восточный ученый Ху Джун. 이게 동의보감이라 하는 이 책이 유네스코에 올라 있는 책입니다. И он написал научный труд, который сохранился до наших времен с древности, который оберегается ЮНЕСКО как памятник. 예, 의원이 약을 다릴 때 제일 먼저 살펴야 할 것이 물인이라고 돼 있습니다. Да. И вот этот ученый Ху Джун заявил, что докторам, тем, кто занимается медициной, прежде всего нужно обратить внимание на воду, когда они создают свои лекарства. 물에는 33가지가 있으며 그 성질과 작용이 각각 다르니라 했습니다. И также он выяснил, что существует множество, вот 33 разновидности воды, каждая из которых имеет свои особенные свойства и с которыми осуществляются свои особенные реакции. 그래서 이분은 약을 다릴 때 일반 물로 다린 것이 아니고 멀리 가서 그 에너지가 있는 물을 떠다가 다렸습니다. Поэтому он, когда создавал свои медицинские препараты, лекарства, он специально искал особенную воду, которая была лечебной, целебной, и на основе этой воды создавал уже препараты. 그분이 다린 약을 먹은 사람 환자가 나았습니다. И известно, что люди, которые пользовались его препаратами, действительно излечивались, исцелялись. 그 약재가 다른 것이 아니고 물이 달랐기 때문에 약효가 좋았던 것입니다. То есть он говорил о том, что это не медицинские препараты другие, но вода другая, поэтому и лечение проходит лучше. 예, 물에는 크게 두 가지로 나눌 수 있습니다. Мы можем сейчас разделить воду на две основных категории. 예, 하나는 산화력에 있는 물이 있고요. 산화력에 있는 물이 있습니다. 옥시데이션. 산화력에 있는 물. Первый тип – это кислотная вода, то есть вода с кислотными свойствами. 환원력 에너지가 있는 물이 있습니다. И также вода щелочная с восстанавливающими свойствами. 이 지구상에는 수백 종류의 물이 있습니다. То есть всю основную воду на нашей планете можно разделить на эти две группы. 근데 물은 이 두 가지로 나누어서 이렇게 설명이 됩니다. Вот. И дальше бы хотелось поговорить уже в этом ключе, о том, что воду можно разделить на эти две категории. 이거는 암입니다. Смотрите, это рак. 이 세상에 암에 걸리고 싶어서 암에 걸린 사람은 아무도 없습니다. Конечно, в мире нет ни одного человека, который хотел бы заболеть раком и поэтому заболел. 이 암의 공통점은 산성이라는 사실입니다. И все мы знаем, что у рака есть нечто общее. Общность – это окислительность. 암은 산성의 결정체입니다. То есть рак является последствием кислотности. 이 암들은 모두가 딱딱합니다. И если вы знаете, все, как это называется правильно, раковые образования, они все имеют схожую структуру в чем-то. 암이 발생하는 것은 여러 가지 원인이 있습니다. Есть множество причин, почему развивается рак. 이런 여러 가지 공해가 이렇게 있습니다. Вот здесь на картинке можно посмотреть часть из них. 가장 큰 원인은 장내 이상 발효에서 많이 생깁니다. И самая большая причина – это неполадки в нашем кишечнике. 이 캔서, 암을 고친다고 하는 것은 제가 40년 전부터 뉴스를 들었습니다. Еще 40 лет назад в новостях можно было услышать, что люди стремятся к тому, чтобы победить рак. 한국에는 국립암센터가 있습니다. В Корее тоже есть национальные центры по борьбе с этим заболеванием. 거기 원장이 암으로 죽는 사람이 4명당 1명이 암으로 죽는다고 발표를 했습니다. В общем, и глава этого научно-исследовательского центра по борьбе с раком заявил, что никто из больных раком не умрет. И он взял 4 пациентов для исследования.
아빠, 엄마, 아들, 딸 이 4명 중에서 한 명이 암으로 죽는다는 사실입니다. Но в то же время оказалось, что как раз из 4 человек один умирает. То есть если у вас есть семья, например, отец, мать, дочь и сын, то кто-то из них один может умереть от рака. Один человек из 4. 지금 우리 가족이 4가족이라 하면 누가 암으로 죽겠습니까? И представьте себе в вашей семье, вот если у вас 4 человека, кто-то умрет от рака. 누가 죽어야 되겠습니까? Как вы думаете, кто умрет? Кто должен умереть? Никто. А мудак сюда. 예, 맞는 말입니다. 예. Хорошо было бы, если бы никто не умер, действительно. 그때에 한국에는 6.25 전쟁이 있었습니다. В то же время в Корее были разные последователи конфуцианского учения. 6.25 전쟁 때보다도 더 많은 사람이 암으로 죽는다고 발표를 했을 때 국민들은 충격을 받았습니다. Они тоже проводили свои независимые исследования и тоже пришли к такому выводу, что рак, в общем, непобедим. И вся нация очень обеспокоилась этой проблемой. 그런데 지금은 33% 국민 3명당 1명이 암으로 죽습니다. И несмотря на все эти исследования и какие-то мероприятия, на сегодняшний день около 30% корейцев погибает от рака. 예, 미국은 40%가 암으로 죽습니다. И известно по результатам исследований, что 40% американцев тоже умирают из-за этого заболевания. 한국의 KBS TV에서 암은 치료가 아니라 예방이라고 결론을 내렸습니다. И корейская телепередача одна проводила исследование свое и выяснила, что рак не лечится, но необходимо его предотвращать. Только в этом наш ответ. 암은 자동차를 고치듯이 고칠 수 있는 대상물이 아닌 것입니다. 암은 자동차를 수리하는 것처럼 고칠 수 있는 대상물이 아니다. То есть рак можно сравнить с автомобилем. Мы не можем его, может быть, починить на какой-то стадии, но мы можем предотвратить какие-то поломки и изменения. 암을 이길 수 있는 그 면역성과 자연 치유력을 여러분들 몸에서 길러야 됩니다. Вот поэтому нам необходимо активизировать внутренние системы организма для того, чтобы предотвратить развитие рака. 그러기 위해서는 좋은 물을 많이 마셔야 됩니다. И, конечно, для этого нам необходимо потреблять много хорошей воды, полезной воды. 운동도 해야 됩니다. Необходимо заниматься спортом. 마음도 좋게 가져야 됩니다. Нужно следить также за состоянием души, за своей психикой. 여기 계신 분들은 좋은 물 마시고 좋은 운동하시고 좋은 마음 가져서 암에 걸리지 않고 건강하고 장수하기를 기원하겠습니다. Я очень желаю, чтобы все, кто присутствует здесь, пили хорошую воду, занимались спортом, также следили за своей душой, и чтобы никогда вы не заболели раком. 이거는 일본의 시라타 박사가 이 물을 가지고 실험한 것입니다. 암세포를. Здесь мы можем увидеть результаты исследований японского доктора Сирогата, который исследовал воду. 일반 물에서는 암세포가 이렇게 증식됐습니다. В воду добавлялись раковые клетки. 알칼리 환원소에서는 이 암세포가 증식되지 않고 억제된 것이 실험으로 밝혀졌습니다. И в результате опытов оказалось, что в щелочной воде раковые клетки не развиваются. 이 물이 직접적으로 암을 죽이는 것이 아니라 암이 성장하기 좋은 환경을 개선하기 때문에 그렇습니다. То есть не потому, что вода каким-то образом убивает эти клетки, просто не создается условий для их роста, для их жизнедеятельности. 알칼리수란 어떤 것인지 말씀드리겠습니다. Теперь давайте поговорим о том, что же такое щелочная вода. 물에는 보이지 않지만 물 분자가 있습니다. Конечно, мы не можем увидеть, но вода состоит из молекул, правда? 물 분자가 가장 작은 사이즈입니다. 54헬즈입니다. Молекулы воды имеют самый маленький размер из всех. 눈으로는 보이지 않지만 그 NMR 핵 자기 공명장치로 보면 물 분자 운동하는 걸 볼 수가 있습니다. И мы человеческим глазом не можем это увидеть, но в то же время молекулы воды имеют общую структуру и объединяются друг с другом. pH가 8.0에서 10.0까지를 보통 말합니다. Обычно вода имеет показатель pH от 8 до 10. 환원력 에너지가 있는 물입니다. Это также вода, которая имеет окислительно-восстановительный потенциал. 측정기로 재면
마이너스 미리볼트가 나오는 것을 직접 측정해 볼 수가 있습니다. Можно замерить этот потенциал, вы видите, в мини-вольтах примерно расчет. 미네랄이 30%가 증가합니다. И примерно 30% содержания минеральных веществ в такой воде. 이거는 그 제조되는 그 원리입니다만은 이것은 다음 기회에 설명해 드리겠습니다. Вот. А дальше давайте поговорим о принципах взаимосвязях, которые существуют в такой воде с химической точки зрения. 물의 사이즈를 이렇게 표기한 겁니다. 이게 На следующей диаграмме мы сравнили размер молекул воды. 이게 RO, Простите, 이게 да, 수돗물, 그 약수물, 건강 장수촌의 물. То есть разные виды воды мы брали. Это водопроводная вода, живая вода из источников, 알칼리 이온수, вода какая-то деревенская из колодца, и в итоге щелочную воду тоже взяли. 이거는 이제 모세 혈관, 세포막을 의미하는 겁니다. Вот на следующей диаграмме показано, как молекулы воды протекают через какие-то сосуды. 물 분자가 이렇게 크면 못 들어갑니다. То есть понятно, что если молекула очень большая, то она не может проникнуть в мелкие среды, в мелкие сосуды. 예, 물 분자가 작은 거는 이 좁은 공간을 슉슉슉슉슉슉 달립니다. Но вот по такому же сосуду маленькая молекула воды очень быстро продвигается. Там, спасибо, кластер, прошу прощения. 그러니까 물 분자가 작은 물을 마셔야 됩니다. То есть нам необходимо пить воду, которая состоит из небольших кластеров, маленьких кластеров. 그 물 분자가 작은 것이 KYK 알칼리 워터입니다. И это вода компании KYK. 이 클립을 이렇게 실험했습니다. Посмотрите, это результаты еще одного теста. Взяли скрепку металлическую, 예, 수돗물에서 이렇게 녹이 슬었습니다. поместили ее в водопроводную воду, и она покрылась ржавчиной. 예, 프리파이어 정수기에서 이렇게 녹 슬었습니다. Также поместили в очищенную фильтрованную воду, и также образовалась ржавчина. 알칼리수에서는 녹 슬지 않았습니다. Но в щелочной воде ржавчина не появилась. 예, 녹차를 실험했습니다. Другой тест провели с пакетиком зеленого чая. 일반 물에서는 녹차가 잘 우러나지 않지만 이 물에서는 이렇게 노랗게 잘 우러나옵니다. Чай плохо заваривался в обычной водопроводной воде, но в щелочной воде этот процесс очень быстро происходил. 5잔, 6잔이 우러나옵니다. 티백 하나 가지고요. И из одного пакетика зеленого чая получалось 5-6 чашек заваренного чая. 쌀을 씻으면 이렇게 일반 물에서는 하얗지만 이 물에서는 노랗게 우러나옵니다. Также провели другой тест с рисом. Рис мыли в разной воде. В водопроводной воде образовывался белый, практически невидный осадок, но щелочная вода вымывала множество разных веществ. 야채, 가위를 씻어놓으면 신선도가 증가하고 오래갑니다. Также известно, что если мыть овощи и фрукты в щелочной воде, то они дольше сохраняют свою свежесть. 이 지방을 이렇게 분해합니다. 지방. Дальше провели еще один тест с жиром мясным. 프랑스에 누르드 샘물이 있습니다. 들어보신 분 계십니까? Также хотел бы рассказать, во Франции есть источник воды Лурдес. Кто-нибудь слышал о нем? 아이고 지식이 빠르신 분들이 많이 있으십니다. Как много вы знаете? 이 물을 마시고 현대의학으로 고치지 못한 난치병을 완치한 사례가 굉장히 많습니다. Известно, что вода из этого источника помогала в лечении множества заболеваний. 그 물의 성분을 조사했더니 그 물에는 활성수소라는 것이 많이 들어있는 것이 밝혀졌습니다. И когда в эту воду исследовали на состав, оказалось, что она щелочная. 이 활성수소가 활성산소를 제거하기 때문에 병이 치료되는 원리가 밝혀졌습니다. И оказалось, что такая вода щелочная способна предотвращать действие свободных радикалов. Поэтому она такая полезная. 활성산소가 무엇인지 들어보신 분, 손 한번 들어보시겠습니까? Поднимите руку, кто знает, что такое свободный радикал? 오케이. 땡큐. Спасибо. 이렇게 쇠가 녹슬고 석갈변하고 사람이 이렇게 늙습니다. Вот здесь сравнивается, как окисляется металл, как проходит процесс окисления у яблока и также у человека. 이와 같이
생생한 거를 이렇게 산화시키는 거는 이게 다 똑같은 산화 현상입니다. 이렇게 되는 게. Все это один и тот же процесс окисления для разных веществ. 그거의 주범이 바로 이 프리 레디칼, 이 활성산소라는 겁니다. И причина этого как раз свободные радикалы. 이것이 여러 가지 질병을 일으키는 직접적인 원인 물질입니다. И это непосредственная причина возникновения множества заболеваний, с которыми мы сталкиваемся. 우리가 지금 살고 있는 것은 이 활성산소하고 싸우면서 살아가고 있습니다. То есть наша жизнь превращается в борьбу со свободными радикалами. 활성산소를 싸워서 이겨내는 것이 건강 장수의 필수 요소입니다. И необходимо бороться и побеждать в этой битве со свободными радикалами, чтобы нам быть здоровыми. 이 활성산소가 몸 안에 들어오면 이 수소가 이거하고 결합해서 몰아내는 겁니다. 막아내는 겁니다. Активный кислород, свободные радикалы могут соединяться с водородом и образовывать соединения. 아까 프랑스 누르드에 들어있는 활성수소가 이만큼 있습니다. 활성수소. И оказалось, что вода щелочная способна бороться с этим процессом. Вот, например, вода Лурдес содержит, как вы видите на диаграмме, множество веществ для того, чтобы предотвращать действие свободных радикалов. 알칼리 이온수에는 이 수소가 이거보다 더 많이 들어있습니다. Но таких веществ в щелочной воде нашей содержится гораздо больше, чем в воде Лурдес. 200 ppt가 더 들어있습니다. 이렇게. Примерно на 200 показателей здесь PPT. 사람들이 꿈꾸는 것은 성공을 원하고 행복을 원하고 이거 설명하세요. 네. Ну, дальше схематично он здесь изобразил, просит посмотреть. Это все вещи перечислены, к которым мы стремимся в своей жизни. Это успех, счастье, достаток, любовь, честь, долгожительство. 여기 오신 분 중에서 이거 싫어하신 분 계십니까? Есть кто-нибудь, кто не хочет добиться чего-то из перечисленных вещей? 그러면 모든 분들이 다 이걸 원하십니까? То есть вы все хотите этого достичь, правда? 그러면 이걸 가능하게 하는 것은 무엇이라고 생각하십니까? Как вы думаете, что поможет вам в достижении всех этих целей? 오케이. 바로 Правильно, это здоровье. 건강이 이것을 가능하게 하는 겁니다. То есть именно здоровье необходимо для того, чтобы добиться всех целей, всех успехов в нашей жизни. 여기 오신 분들은 건강하셔서 이거를 다 이루시기를 바라겠습니다. И я желаю всем, кто здесь присутствует, быть здоровыми, чтобы добиться всех этих замечательных целей.